утро. Ну как утро, уже почти 11 часов. Сначала я проснулся примерно в 7 утра и ходил по нужде. А потом зашел обратно в палатку, пригрелся там и спал еще некоторое время, пока голод не вынудил меня выйти наружу. Костер еще тлел, я подложил еще кое-каких бревен сюда и решил сварить гречку. Да, ночью были всякие звуки. Я думал, что тут происходит. И бобры шумели, и рысь кричала. Да, это было интересно. Вот гречка. Опа. О, вовремя я ее достал. Могла бы и выкипеть запросто. Но нет, не выкипела. Гречка в пакетиках очень удобная вещь. Сейчас буду есть ее с яйцами. Единственное, что я рассчитывал, что будет немножко воды, чтобы помыть мою миску. Но сейчас что-нибудь придумаем. Потом пойду, возможно, вершу проверять. Пилить еще буду. Надо же всласть напилиться. Вот, а сюда я положил специально сырые дубовые дрова с той целью, чтобы костер горел медленно. Сейчас особо много тепла и не нужно. Сейчас я его тут... Вот это вот, кстати, все, что осталось от второго отпиленного толстого елового бревна. Еще рассчитал я дрова неплохо. Как раз мне хватило, и остались угольки на утро. Ну, тут дров очень много. Вон там. Всей жизни не хватит, чтобы эти дрова пережечь, перепилить. Ну что ж, наступило время завтрака. Ой. Все чисто. Вот один пакетик гречки. Я его потом в костре сожгу. Пакетик гречки. Что мы туда еще прибавим? Соль, перец. Перец красный. Ой, совсем мало осталось.
соль. Так. Соль. И есть вот такой вот деликатес. К сожалению, помыть его нету особой возможности. Нету возможности помыть. Ладно, еще оставлю. Мало ли, может один лук пригодится в дальнейшем. Еще вершу пойду проверять. Вдруг там рыба. Эх. Вот здесь вот яйца со вчера остались перепелиные. Не все их съел. Это тоже отход. Оп. Вот когда острый нож, одно удовольствие. Вот этот нож я точил бруском веневским. Вплоть до 1 микрона. 1,0. Очень-очень острый. Для такой стали это самое то. Это, похоже, быстрорез. Тип пилы, мех пилы какой-то. Опа. Твердая сталь. Хорошо точится она с помощью алмазных брусков. Вот 3 бруска. Есть один грубый там, другой средний, третий совсем мелкий. Но, конечно, в идеале надо точить, наверное, на японских камнях. Как японцы считают, они выкрашивают только железо, сталь саму, а карбиды остаются. В такой стали тоже есть карбиды. Там она быстрорежущая. Всяких легирующих элементов, типа вольфрам там. Вот. И после использования надо обязательно насухо протереть. Неважно, чем там. Можно даже руками вот так, чтобы не темнела сталь. Вот. Гречка перемешана с луком, перцем и солью. Это начало, так сказать, пути. Она рассыпчатая. Вот. А эта ложка была найдена на Селигере. Когда я с сыном ездил летом на Селигер, то там нашел вот эту ложку. Она была грязная, мятая. Но я ее помыл, почистил. Привел в должное состояние. Очень хорошая алюминиевая ложка. Так, ну что, можно добавить туда майонез. Вот, хотя я, конечно, небольшой любитель майонеза, но это, как сказать, пища, хоть и не супер полезная, но и не сильно вредная. Смесь яичного порошка, уксуса, растительного масла. Чего, пойдет. Вот. Ну, еще, естественно, у меня есть яйца перепелиные. О, какая каша. Зашибись. С утра хорошо гречневую кашу есть. С луком, перцем. Чтобы бодрость была.
Но делать это надо быстро. Поскольку она остывает. Ну, кстати, тоже гречка в пакетиках. Довольно удобно. Не надо потом кастрюлю мыть. Все чисто. Порционно упаковано. Вот один пакетик, одна миска. Ну, конечно, остывает быстро. В этом недостаток вот этих всех каш, макарон на холоду. Был бы это жидкий суп, очень долго не остыл. Ядреный лук. Такой аж пробирает. О, про лук речь пошла, он и упал. Да, проснулся сегодня, вспоминал электричку вчерашнюю. Кошмар. А ведь сегодня мне обратно на такой предстоит ехать. Как раз вот те граждане, которые в субботу ехали туда, сегодня поедут обратно. После хорошо проведенных выходных. И это будет жесть. То они туда ехали после пятницы, когда просто вечерком там, ну, выпили так немного. Ну, кто может и много. А это ж поедут после попойки субботней, воскресной. Ой, это жопа. Итак, когда ехали, контролеры вошли, одна из них там женщина говорит: вот,
Жаль, окна не открываются в этом вагоне. Заходишь, сразу перегаром, такая вонища. И это всего лишь утро субботы. Вот. А после выходных это будет просто что-то. Я и думаю, что ж тут первично, а что вторично? Такая вот жизнь, она делает человека таким вот уродливым, страшным. Или наоборот, уродливые, страшные люди выбирают такую жизнь. Вот в чем тут правильный ответ? Непонятно. Где курица, где яйцо? Может быть, тут все вместе? Не знаю. Ну, что странно, что молодые, что старые, что мужчины, что женщины. Все какие-то корявые, ужасные. Просто лица какие-то вот, как Чехов говорил, не просто каторжные, а сахалинские. Потому что в то время при Чехове Сахалин это был местом ссылки самых злостных преступников. Ну, может быть, действительно прав вот итальянский один исследователь Ламброза, который считал, что внешность преступника каким-то образом связана с характером его преступлений. Проводил там исследования по зависимости этой внешности от, соответственно, злодеяний. Вот бы его прокатить в этой электричке. Если бы он после этого не сошел с ума, то создал бы, наверное, ценнейшие труды по поводу зависимости внешности от характера и наоборот. Ну, что делать? Всегда в таких случаях, когда я сталкиваюсь с подобными ужасами, я думаю, ну ведь я не выбирал, нигде мне родиться, никогда мне родиться. Значит, такова моя судьба. Может быть, если бы я родился в той же Корее, точно так же ездил бы в автобусе и думал, вот ведь свиньи наелись кимчи и дышат тут теперь, рыгают. Не знаю. Все возможно. Но, к счастью или к несчастью, так есть. Мы не выбираем ни кем нам родиться, нигде, никогда. Поэтому вот я считаю, что ни в коем случае нельзя людей подвергать какой-то дискриминации за те особенности, которые они сами не выбирают. То есть, скажем, вот воровать в магазине или там ездить без билета, этот человек выбирает сам. И за это его вполне нужно даже осуждать. А вот какой у него рост, цвет глаз, там, например, ну и тем более там национальность, пол, не знаю, и так далее, и тому подобное, это человек никоим образом не выбирает. И поэтому за это его осуждать нельзя. Потому что таким образом мы осуждаем того, кто это решает. А это, по сути, и есть богохульство. То, с чем сейчас борются с сатанизмом, богохульством. Вот как получается, что дискриминация людей по независящим от них признакам не что иное, как богохульство. Так вот, если рассматривать с очень обобщенной точки зрения. А с более приземленной это просто... Ой, ой, ой.
Вот те и договорился. Яйцо бросил на землю. Теперь что с ним делать? Теперь его уже, оно настолько все, ладно, пойдет в пользу духов леса. Эх. Туда жертва будет. Как раз вчера вспоминал такого римского знаменитого деятеля, ну, героя, которого звали Муций Сцевола, который однажды, когда Рим был осажден врагами, по-моему, этрусками, он явился в лагерь вражеского царя и попытался его убить, но перепутал и убил вместо царя песца, поскольку тот был очень богато одет. Ну, его задержали и отвели к царю. Тот решил его расспросить, мол, что такое, почему песца убил. А тот сказал, что хотел убить его, но убил песца. То есть не стал замыкаться. И при этом правую свою руку положил на угли. И, разговаривая с царем, держал ее в этих углях. И она там поджаривалась. Но царь был просто поражен смелостью этого человека. И решил осаду с Рима снять, так как понимал, что такие смелые люди будут защищать свой город до последнего. Было это примерно 500 лет до нашей эры. То есть от наших времен 2500 лет прошло. И мы помним этого человека. Помним и Сократа. Помним многих уже 2500 лет. И все эти люди, они запомнились нам не физическими какими-то достижениями, не тем, что они там поднимали много груза, или, скажем, побеждали на каких-нибудь скачках там. Они запомнились силой своего духа, либо смелостью, бесстрашием, либо чрезвычайным умом. Всеми такими вещами, которые связаны именно с нематериальной сферой. Не существует таких приборов, которыми можно было бы померить смелость, скажем, человека. Или ум. Или наоборот, глупость и трусость. То есть, казалось бы, это что-то такое неосязаемое. Однако именно вот такие вещи ценятся почему-то больше всего. Наверное, это происходит потому, что они находятся в основе всего прочего, в том числе и материального.
это скелет, на котором строится материальность. Не зря греки говорят, за нами стоит Аристотель. А вот так подумаешь про эту электричку, кто за ними там стоит? Непонятно. Точно не Аристотель. Пиво и телевизор, скорее всего, там стоят. Воровство. А все это базируется на трусости и глупости на самом деле. То есть не на смелости и уме, а на трусости и глупости. Именно от трусости многие пьют. От трусости воруют. Ну, от глупости тоже. В общем, вот две вещи недостойные, которые почему-то у нас очень распространены. И в обществе, так сказать, не считаются чем-то постыдным. Хотя это странно. Ну и как результат, заблеванные электрички, в которых едет скотоподобный народ. Та же самая контролерша там шла такая и рассказывала про то, как вот эти все смелые безбилетники начинают дрожать, просить и умолять отпустить их, взяв любые деньги, когда их отводят в отделение милиции, полиция. Ничего удивительного в этом нет. Так как билет они не берут не по крайней своей нищете, нет. У них там и айфоны, всякие там курительные приспособления, айкос, эти часы эйпловские и прочие. Все эти бегают без билета. Они не берут билет именно из желания сэкономить, обмануть, так сказать, обхитрить. То есть в теории они могли бы, конечно, купить билет, но тогда, может быть, обошлись бы без часов. А мысли о том, что ездить без билета недостойно, что это проявление какого-то низости какой-то, в их головы не закрадывается. Для них понятие достоинства отсутствует. Деньги, да, еда, пиво, это правда. Ценные как бы ингредиенты. А достоинство какое-то. Вот именно поэтому они дрожат перед посещением отделения милиции, полиции. Готовы последние часы отдать, чтобы только туда их не повели. Потому что они знают, что будет дальше. А если бы они ценили, эти люди, свое достоинство, то они просто купили бы билет и ехали бы все спокойно, никуда не бегая. Возьмут какие-то часы, да любой телефон. Сравниться с чувством собственного достоинства. Тебе не надо вставать, бегать, кого-то бояться. Кажется, что я поддал бы все бы
телефоны, часов у меня нет. Что угодно. Но не согласился бы на подобное унижение. Конечно, бывают случаи, когда у людей вот вообще нет денег. И им срочно надо поехать в этот Муром на 3 электричках. Ну да, это можно понять. Понять, как бы посочувствовать. Но в основном это не так. Эти граждане работают в Москве, а туда, в этот Муром, ездят на выходные, класть там, выпендриваются перед теми, кто в Москве не работает. Такие они крутые. А сами в электричке бегают от контролеров. В общем, такая вот невеселая история. Нету Муция с Цивалы. Думаю, если обойти электричку и спросить у людей, знаете ли, кто это такой? Хорошо, если там 1-2 человека найдутся, которые что-то скажут. На всю вот эту вот массу народа. А поскольку люди не помнят о таких героях, потому что это не только римский герой, уже Рима нет давно, это просто герой-человек, который поставил какой-то свой идеал выше плоти своей. Он предпочел лишиться руки, но не лишиться чести. Защищал свою родину. Это человек-герой. Неважно, что он был там древнеримской национальности. Неважно абсолютно. Неважно, сколько было ему лет. Хотя вроде это был молодой человек. Важно то, какой силы был его дух. Вот. Такие мысли приходят во время завтрака на природе. Эх, ну что поделаешь. Живем, где живем. Ничего не поделаешь. Ой. Проверил я, значит, вершу. Улов есть там. Есть. Это ротан. Но один и маленький. Сейчас я его достану. Опа! Вот он, что из себя представляет. Такая вот рыбка. Ну, размер ее меньше ладони. Естественно, я отпущу. Ну, что ж, с почином. С почином. Поймался один ротан. Я думал, конечно, посерьезнее что будет, но, наверное, просто состояние реки таково, что ничего другого тут нет. Ну, хоть так. Ладно, пока жив, надо его отпускать. Эх, ладно, ротан. Иди.
Вот тут стояла палатка, где я ночевал. Хорошо так поспал. На свежем воздухе. Только звуки леса были. Но время идет неумолимо. И уже надо собираться. Час дня. 6 октября 2024 года. Я думаю, интересно, если человеческая цивилизация сохранится, то ведь эти видео люди смогут посмотреть спустя много-много лет. Может быть, даже сотни лет. Когда от нас уже не останется и пыли, и следа не останется. Наверное, им будет интересно. Поэтому лучше называть дату, когда это происходило. Вот вещи. Тут, в общем-то, все собрано. Сапоги не удалось испробовать, потому что смысла нет ходить там со спиннингом ловить. Вся река обмелела, вон ротаны одни там. Фильтр для воды я тоже не стал пробовать, потому что воды вроде пока еще достаточно, а портить его как-то загрязнять не хочется. Другой раз. Нельзя объять необъятного. Поставил чай. Вот сейчас сварю чай, упакую вещи. И где-то в 4 часа пойду. Чай на кирогазе. Ну, а тут продукты, термос, лук, который я оставил в надежде на поимку хорошей рыбы. Но ротан это только изжарить его. Ну, что можно сказать? Попилил, да. И то, и этой пилой. Порубил мачете. Вот тут немножко разобрался так. Вот эти бревна на весу оставил. Это дубовые бревна. Пусть подсыхают. Может, потом использую их для костра тоже. Вот, например, вот этот дуб горит, сырой. Очень даже неплохо горит. Много белой золы. Ну, а там в лесу осенняя красота. Жаль отсюда уезжать. Не хочется. Не хочется. Всегда думаю, почему так. Расстраиваюсь. Но уже привык. Вот оно, лесное озеро. Уже 4 час. Явно становится пасмурно. Небо все затянуто облаками. Надо собираться. По идее, конечно, еще рано, долго до этой электрички ужасной. Но тут тоже уже делать почти нечего. Вот сухие дубы стоят. Тут их несколько штук. 4 как минимум. Пусть стоят. Когда-то тут были
гораздо более крупные дубы. Вон от них что осталось. Сколько лет надо, чтобы такой вырос дуб? Я все убрал, никакого мусора не оставил. Все, в общем, собрано. Осталось одеть сапоги. Вот сапоги. Вот вещи все. Вот костерок был. Вот чай, термос. И немножко воды осталось. Поэтому я особо и не фильтровал. Вот там чуть-чуть водички-то осталось. Хватило мне 5 литров с избытком. Интересно, молодой листок на дубе. Не вовремя ты вырос, листок, не вовремя. Там еще отпилил бревно, но не стал нести его сюда. Пусть висит на ветвях, сохнет. Ну и здесь приподнял вот эти вот влажные дубовые коряги. Одну вот поставил на бревно сосновое. И вот туда бросил хлеб. Может, кто придет, поест. Тут кабаны есть, еще кто-то. Пусть себе поедят. Какая трава, еще зеленая, а там уже много где желтая. 6 октября 2024 года. Такие кочки. Ну, и вот все вещи тут. И кирогаз, и котелки, спальник и палатка. Все здесь. Полный набор. Необходимый. Конечно, многие могут сказать, что это избыточно все. Такой поход можно и с меньшим пойти. Наверное, можно. Не брать пилу, брать один газ. Ну, какое же удовольствие сидеть в темноте, без костра. Можно сказать, что костер — это основное, ради чего я иду в лес. Чтобы сидеть возле костра, смотреть на звездное небо. А вчера оно было звездное. Думать. Так-то заварить можно, конечно, что-то и на газу, несомненно. Но это неинтересно. Ну, как натекла смола. Это тоже елка. А вот здесь вот, конечно, ситуация такая. Елки. 2 елки. Обе уже погибшие, засохшие. И одна из них срослась с березой. О как. Прям плотно срослась. Вот там внизу есть просвет такой, потом срослась, потом снова разделяются. И вот как спилить такие деревья? Ну вот эту, положим, еще можно спилить, хотя она и толстая. Может, и даже и нужно это сделать, чтобы она не рухнула в случае чего. А вот те вот, береза причем живая. Вон, листики есть, а елки нет, не живые они. Для безопасности их, конечно, лучше было бы спилить. Вот эти вот елки. Но это дело непростое. Сросшиеся с березой. Как? Конечно,
большая двуручная пила, если бы была, может быть. В общем, надо над этим вопросом серьезно подумать. Либо пилить где-то ее вообще, пилить ее где-то выше, может быть. А может, наоборот, вот там вот внизу пробовать пилить, чтобы она рухнула в ту сторону, вот туда. В общем, это дело будущего. А вот эту, да, надо спилить, чтобы она упала вот в том направлении. И потом разделать ее. Тут дров полно будет. Да, буду собираться. А то ведь темнеет рано сейчас. Ну, кстати, костер еще нужен для того, чтобы всякий мусор утилизировать. Что в любом случае, когда человек где-то находится, образуется мусор. Конечно, можно его с собой нести, а можно и на месте сжечь. Какие-нибудь салфетки грязные, обертки какие-то, объедки, недоедки. Все вот это, все в костер. Ну, конечно, за исключением того, что как хлеб можно отдать лесным животным. Может, заяц съест, кабаны, кто-нибудь съест. Хотя был случай, я тут как-то картошку оставлял. Пролежала она несколько месяцев, позеленела, никто ее не съел. Тоже интересно. Вроде кабанам это самое то. Не знаю. Много загадок в лесу, много. И красоты много. Сейчас вот думаю, на электричку пойду. Какой там будет ужас. Какая мерзость. Но так уж устроена наша жизнь. Без этого никуда. Лесная дорога. Думаю я, что в этом походе не доведется мне найти грибов, ягод, поймать рыбу. Однако же случилось чудо. Нашел я вот такой вот гриб. Вот такой вот он здоровый. Не знаю, даже, наверное, не червивый. Но, наверное, не стану его брать. Пусть остается в лесу лесным жителям. Может быть, ежик съест или еще кто-нибудь. Вот для масштаба какой гриб. На что он мне? Один такой гриб. Повезло, не было дождя, не было практически насекомых. Правда, видел пару комаров, но это такие случайные комары. Попилил, пожег костер, посмотрел на звездное небо. Пора и честь знать. Эх, сейчас все эти прекрасные впечатления осквернятся поездкой в электричке. Ну, что делать? Вот такой вот гриб. Наверное, подберезовик.